Вот такая техника в Америке. Только что сейчас узнал от хозяина, что это дорожный вариант, а это уличный. По мне так они одинаковые, но это что-то нереальное. Куча хрома. А какая аэрография. Просто с ума сойти. Переднее колесо просто нереального диаметра. Супер. Харли Дэвидсон. Дорожный зазор. Просто его нет. А здесь подвеска. Он опускается и поднимается. Ну это, конечно. Это просто что-то. Шлем. Супер. Все в хроме, зеркала такие маленькие, конечно, просто вещь, пневмоподвесочка, обалдеть. Thank you.